Здравствуйте, дорогие дамы! Сегодня у нас коротенькое гадание. Я решила делать почаще короткие гадания. Например, понедельник. Ну, всегда делали по средам. Можно делать понедельник, среда, пятница, да? И на новых картах. Такие карты Байкал. Я живу рядом с Байкалом. И вот такие карты нашла. Так, значит, короткое гадание на день-два. Что нас ожидает? Сейчас разговорчики бубновые. Через час дама бубновая. Вечерочком дама пиковая. На всю ночку. Любовь червовая. Стучит. Любовь какая-то нечаянная или печаль, тревога. Гремит. Разговорчики. Двери открывает король червовый. И все прикрывает дама крестовая. Так, значит, если вы червовая дама, то вы тревожитесь, возможно, из-за своей любви или из-за своего разговора. И злитесь еще, возможно. У вас тут столько дам много. Тут разговор с бубновой дамой. Сердечность к крестовой даме. Злость какая-то. И тревога. Из-за разговора или из-за вашей любви. Или из-за вашей верности, сердечности. Это один вариант. Другой вариант. У вас 3 подруги. Вы с ними разговариваете. Вы к ним очень хорошо относитесь. Ваша любовь к пиковой даме и ваша сердечность к крестовой даме. И разговор с бубновой дамой. То есть вас 4, вы какой-то девичник прямо. Может быть, это родственница пиковая дама старшая. Может быть, начальница. Может быть, это корпоратив. Что очень даже так подходит, да, ко всему к этому, ко всем этим картам. Если вы крестовая дама, то, соответственно, у вас 2 подруги и король червовый. Тоже очень похоже на корпоратив. Король, ну, может быть, это сердечность червовой дамы, но если это король, то он к вам с любовью, с разговором, ну, или дама, если это, да, если это ее карта. С любовью, с разговором. Пиковая дама к вам тоже с хорошим расположением со своим. И разговор с бубновой дамой. Ну, в общем, похоже тоже на корпоратив. Спасибо.